Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Сегодня я вам предлагаю приготовить закрытый пирог с баклажанами. Для этого нам понадобится три крупных баклажана. Немного размять баклажаны. Я это делаю при помощи скалки. Тогда баклажаны быстрее приготовятся в духовке. Этот рецепт очень простой и при минимальном наборе продуктов получается шедевр. Наколоть баклажаны со всех сторон вилкой и запекать в духовке при температуре 200 градусов. Вентиляция примерно 30-40 минут. Ориентируйтесь, пожалуйста, по своей духовке. Тем временем одну луковицу мелко нарезать. Два средних помидора нарезать на дольки. Очень популярное блюдо в Турции – бюрек. И в Греции. В Греции мы называем пита мемелидзани скетери. Немного оливкового масла. Вы можете использовать любое масло, которое у вас есть растительное. Обжарим лук на среднем огне до полупрозрачности. Как только лук стал прозрачным, добавляем помидоры и тушим на среднем огне до готовности. Соль. Перец. Готово. Баклажаны также готовы. Я их оставила в духовке до полного остывания. И теперь нам их надо очистить от кожуры. Кожура легко отходит. Баклажаны чистится очень легко. Нарезать баклажаны мелко. раздавить вилкой. Тогда начинка у нас получится нежной, кремообразной. Чебрец 1 чайная ложка, пол чайной ложки кориандра молотого, соль. И перец по вкусу. Немного оливкового масла. У меня тесто фило. Здесь 12, 13 листов. Так написано на пачке. На противень немного масла. Хорошо смажем. Выстилаем 4 слоя теста. В произвольном порядке. Половина баклажан распределяем равномерно по тесту. Сверху половина помидор с луком. Распределим по всей поверхности. Немного петрушки. И сверху опять накрываем четырьмя листами теста. Можно даже немножко вот так порвать, тогда структура будет более нежная внутри. После третьего листа я добавила немного сливочного масла. Четвертый лист. И сверху выкладываем оставшуюся начинку из баклажан и помидор с луком. 100 грамм тертого сыра. Можете брать любой сыр, который вам нравится. Сверху накрываем последними четырьмя листами теста. И хорошо закрываем со всех сторон. Соединяем оливковое масло и молоко. Пропорции один к одному. На одну часть масла одна часть молока. Хорошо размешаем и смазываем сверху наш пирог. Пекать в духовке при температуре 180 градусов. Режим вверх-вниз в среднем положении. Примерно 30-40 минут. Опять же, ориентируйтесь по своей духовке. И наш пирог готов. Дадим ему немного остыть. Минут 10. И нарезать. пирог получается невероятно вкусным, хрустящий снаружи, а внутри сочный и нежный. Это действительно райское наслаждение. Если вам понравился этот рецепт, пожалуйста, ставьте лайк, делитесь с друзьями и не забывайте подписываться на мой канал. До новых встреч!